По рекомендации Эльвиры Набиуллиной банки блокируют счета россиян за крупные переводы самим себе. Дальше Центробанк ограничит снятие наличных в избыточном количестве. Потом заморозка вкладов. Центробанк рассматривает деньги россиян как резерв страны на черный день. Что ж, как сказал Дмитрий Песков, сейчас самый острый этап спецоперации, и у Кремля нет сомнений, что россияне готовы взять на себя дополнительную нагрузку. Так, ну ладно.